Как настроить терморегулятор? Чтобы настроить терморегулятор, мы нажимаем один раз плюсик. Заходим в температуру наружного воздуха. Выбираем, которая нам нужна. Плюсиком, минусиком. Мы поставим максимально. Чтобы выставить температуру внутреннего нагрева панели, зажимаем две кнопочки на пару секунд. И выставляем, которого нам нужна. Терморегулятор настроен. Загорелась точечка наверху. Это обозначает, что терморегулятор, панель работает. Когда точечка мигает, панель работает на 50%. Если точечка не горит, панель отключилась. Как проверить нагрев самой панели? Один раз нажать на две кнопки одновременно. Сейчас панель нагревается до 42 градусов. Как выключить панель? Зажимаем плюсик, панель выключена. Индикатор начал гореть тусклым цветом. Кнопочки не работают. Как включать? Зажимаем на несколько секунд одну клавишу. Все. Панель начала ярко гореть, панель работает.